Вкусно во всем. Ризотто с копченой курицей. Итальянский базовый рецепт приготовления риса с ароматной добавкой. Ароматное и очень изысканное и вкусное итальянское блюдо, имеющее историю с 16 века. Один из символов Милана кремовое, нежное. А если имеет добавки, такие как различное мясо, рыба, морепродукты, овощи, то может быть самостоятельным блюдом. Мы будем делать с добавкой копченой курочки. А вы можете добавить что-то на свой вкус или заменить. Важно для добавок, они либо уже готовы, либо успеют доготовиться за 5 минут. Познакомимся с ингредиентами. Это прежде всего круглый рис. Классика. Это сорта арборио, наиболее часто у нас встречающиеся. Карнаролли и ряд других итальянских сортов. Но можно заменить и на обычный круглый рис. Он хорошо разваривается, но более крахмальный на вкус. И хуже впитывает вкус соуса. Лук и чеснок, обязательные ингредиенты, так же как и вино, белое сухое. Пробовали делать без вина, получается далеко не тот вкус. Кроме того, вино должно быть хорошее, ведь вы не хотите с каждой ложкой получить вкус плохого. Также обязательно сливочное масло и сыр. Если сливочное масло еще можно заменить на густые домашние сливки, то сыр должен быть обязательно сыром. И лучше всего твердым. Выдержанных сортов типа пармезан. Можно, конечно, заменить на российский, но тогда консистенция будет не кремовая, а тягучая. По вкусу будет тоже вкусно, но тоже отличаться. Бульон обязательный ингредиент, может быть свежесваренный, может быть из концентрата, что крайне нежелательно. А может как у нас разведен из фюме натурального концентрированного бульона, рецепт которого есть у нас на канале. И вкусовая добавка в виде копченой курочки с цветовой в виде паприки. Они не нарушают нежность кремового срезота. При этом дополнят и приумножат вкус и запах. Немного оливкового масла для начального тушения можно заменить на сливочное. Приготовление начнем с подготовки курицы. Очистим мясо от костей. Кости нам не понадобятся. И нарежем небольшими кусочками. Главное, чтобы они потом поместились и хорошо перемололись в измельчителе. Кожу можете оставить, она придаст больше запаха, а можете и не использовать, чтобы запах был не слишком копченый. Да и в измельчителе в пасту она не перемелится до конца. Это на ваше усмотрение. Затем измельчим мясо в пасту или паштет в измельчителе, добавив грамм 30 сливочного масла. Можете не до конца, чтобы небольшие волокна или кусочки остались, а можете и вовсе не измельчать, а нарезать маленькими кубиками. Теперь подготовим лук и чеснок. Нарежем небольшими кубиками. Стараться, чтобы размеры были не намного больше размера рисинки. Также и чеснок. Сначала крупно нарежем, а потом нарубим большим ножом на мелкие кусочки. Также размером с рисинку. Перейдем непосредственно к приготовлению. Нагреем в толстостенной кастрюльке или сотейнике масло, оливковое или сливочное. Другое нежелательно, и потушим лук и чеснок. Около 5 минут на огне, чуть ниже среднего. Пока они не станут прозрачными и одинаковыми по цвету. Когда мы их засыпали, они отличались. Можно было увидеть, где лук, а где чеснок. Они дадут сок, станут кремовыми и насытят масло вкусом и запахом. А значит пора добавлять рис. У нас арборио. Перемешиваем. Рис начнет менять цвет с белого на прозрачный. Помешивая, жарим 2-3 минуты, огонь не меняем. Пока он почти весь не потеряет белый цвет. Нельзя допускать прилипания риса и чтобы он начал желтеть. Прошло 2 минуты, добавляем вино. И опять-таки мешаем. Задача ⁇ Рис должен впитать вино и его как можно меньше должно выкинуть. Вообще ризотто это почти постоянное помешивание. Минут 20-25 готовьтесь постоянно мешать. Рис впитал в вино. Добавляем бульон. Для начала около 300 мл. Он горячий, это обязательно, ведь он сразу должен начать впитываться рисом. И он подсоленный, ровно настолько, насколько вы хотите иметь соленый вкус в готовом блюде. Солить мы не будем дополнительно. Все время мешаем, Жидкость будет стремиться подняться вверх, подальше от раскаленного дна и выкипеть вверху. А нам нужно, чтобы рис равномерно впитал ее, не дав выкипеть. Впитал, добавляем следующую порцию грамм 300. Г. И снова мешаем. Так будет происходить, пока чистого бульона у нас не останется около 400 мл. До этого все время мешаем, не давая прилипнуть рису ко дну и распределяя жидкость равномерно. Осталось 400 мл, доливаем их, убавляем огонь на самый малый и перемешиваем. И будем томить это минут 15-20 под крышкой. Раз или два за это время перемешаем. Потомили, снимаем крышку как вы видите, рис, пока мы доливали и томили, увеличился в объеме раза в три. Добавляем пасту из копченой курицы. Тщательно перемешиваем до однородности. И выключаем огонь. И только после этого добавляем масло и сыр. Даже если у вас не пармезан, добавлять необходимо после выключения огня. Сыр у нас натертый на мелкой терке. Быстро впитается в соус. Вымешиваем до однородной массы. Она становится кремовой, приятной консистенции. Затем накрываем крышкой и даем постоять минут 5. И сразу можно подавать. Ароматный хит итальянской кухни подается теплым. От классического миланского отличается лишь наличием добавки, в нашем случае курицы. И плюс красителем в миланском ризотто является шафран. Если будете готовить с шафраном, подогрейте его в бульоне перед последней добавкой, так что перед томлением. Ризотто. Нежный кремовый рис придется по душе всем, от мала до велика. Если вы еще ни разу не готовили, вы многое потеряли. Познакомьтесь с высокой кухней Италии, а мы вас ждем на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!